Его можно включил и ушел от него, то есть оставить его самовольно, чтобы он работал, дать ему программу. Я могу на скидку сейчас накидать несколько вариантов, при которых вы вернетесь на пепелище. Ну вот представьте, 18 тысяч оборотов в минуту он делает. Какое трение, какая температура. Если вы чуть-чуть неправильно выбрали режимы или не выбрали правильную фрезу, которая выметает стружки из паза, она скапливается внизу, особенно если глубина большая, и начинает там, как в миксере, греться. Она может начать гореть. Если вы где-то ошиблись с высотой, и шпиндель, санговый патрон уперся в дерево, он просто трется об дерево, поджигает в момент. А здесь у вас пыль древесная. Это Пахнет, как порох. да, пахнет только в пыль. Где-то обломилась фреза. Условно говоря, вот этому дереву 70 лет. 40 лет назад какой-то Иван заколотил туда гвоздь, чтобы повесить белье. Еще в маленьком Да, диаметре. еще маленькое. Да. Веревка сгнила, гвоздь остался, дерево обросло, гвоздь там. Фреза до этого гвоздя дошла, сломалась. Он всю ночь просто тупо вот так вот катался без фрезы. Да. Вы приходите, рассчитываете на результат, а у вас вот в этом месте работа вся прекратилась, а все остальное время он ваши деньги тратил на электричество. Поэтому станки нельзя оставлять. То есть их оставлять нельзя без присмотра.